Життя непростим, воно ще простіше, ніж ми гадаємо. Тільки не завжди ми знаємо, як прийняти просте та водночас ефективне рішення, щастя, любов, гармонія, статус та гроші все в наших руках. Кожного дня ми маємо на це тисячі можливостей, і сьогодні також. Давайте разом зробимо наше життя простішим, кращим та щасливішим. Це програма Ірини Шевченко. Життя ще простіше. Тисячі років людина цікавиться, хто ж керує нашим життям бог різні боги, стихії, космічні істоти чи інші люди. За історію існування людства на нашій планеті версії змінюють одна одну. Від ідеї, що людина лише зернятко в руках божих, до ідеї людина сама і тільки вона творець власної долі. До речі, про долю ментально українцям з прадавніх часів притамана цікавість до ворожіння передбачення молитв та заговорів. Щоб дізнатися, що такого цікавого та доброго попереду, або залучити у життя вдачу, радість і багатство. Але коли це цікаво, коли не все гаразд, людина ж у якої все в порядку у передбаченнях та ритуалах не зацікавлена, щоб, як кажуть, не наврочити. Але для фаталіста доля це доля, і змінити радикально її не можна. Християнський підхід у традиційному церковному розумінні по заслугах маємо. Звідси і міф про справедливість світу, ніби умовно поганий чоловік і житиме погано, а чесноти і таланти отримують нагороду, тобто шлях до щастя через покаяння та чесний спосіб життя згідно заповідям. Ну і найцікавіший варіант, куди хочемо, туди їдемо обрати істину напевно безглуздо, бо кожен має свій шлях. Цікаво, що за статистикою жінки більше цікавляться механізмами, як здобути щастя. особливо в порівнянні. Ось та страшна, а человек нормальный. Інша знайома, нерозумна, а гроші має. Що зі мною не так? Смотри, Юляш, я составила твой индивидуальный гороскоп. В целом, все очень даже неплохо. Смотри, колесо фортуны у тебя сейчас как раз идет в пятый дом. И как только оно дойдет, так Венера сразу окажется в седьмом. Это у нас и муж, mm -hmm. и дети, mm -hmm. и семья, и вообще полная гармония Да очень. Хорошо. Ерунда все это, не верю я в эти приметы. Так что через 8 лет планеты все станут прям как раз так, как надо. Тебе сейчас сколько? 35. Ну правильно, а будет 43. <гас> как 43? Судьбой своей, между прочим, нужно бороться. А кто спорит-то, Том? Конечно, отбороться. Вот как планеты встанут, вот так вперед бороться. Історія патологічного невезіння і як з цього вийти сьогодні в програмі. Чи взагалі існує доля, чи ми можемо змінити своє життя власними силами? Я считаю, что как бы, есть судьба, и, знаете, есть еще одно из таких как бы, вот, проявлений судьбы это рок. Вот, вот, вот когда рок, и, скажем, э, очень сложно что-либо изменить, что-либо поменять, и э, она имеет какую-то такую явную предопределенность. Судьба определяет э, несколько путей развития. Душа человек приходит на то, что изначально он пришел, что в этом жизни он должен понять, какой опыт он должен приобрести. Поэтому, э, даже вот, я немножко там по себе, то есть я почему-то после окончания школы очень хотел пойти на биофак. Ну, что-то мне как бы твело, и я сделал маленький такой э, в крюк временной и поступил на биофак через 15 лет. То есть, тем не менее, то есть прошел какой-то путь, опыт, и уже более осознанно стал заниматься тем, чем занимаюсь сейчас психологии. И очень многие люди, допустим, то есть я, я сравнил бы их жизнь с так называемой рекой. И вот, допустим, большая, полноценная, хорошая река, по которая попал, попала, говорит, нее попал в струю. И вот он живет здоровый, благополучный, успешный и так далее. Да? А есть люди, которые плывут рядышком. И вот-вот они все какими-то путями и так далее. Бывают даже такие, скажем, совсем такие случаи, когда человек, скажем, на смертном ядре. Почему, допустим, батюшку зовут? Он лежит и говорит, батюшка, так и так, покаяться надо. Вы знаете, там убивал, там грабил, там или еще что-то такое делал, да? И хотя бы за пять минут до окончания смерти человек что-то понял, что он в жизни что-то делал не так, то в следующем душа перейдет на новый этап. Косвенным подтверждением, допустим, опять же, судьбы и какой-то предопределенности есть еще линии на руках. Судьба не может не оставить нам какой-нибудь именно эм, след. Мне патологически не везет. Я образованная, интересная, у меня хороший вкус. И я думала, что все у меня будет в порядке и во взрослой жизни. Оказалось все совсем по другому сценарию. У меня нет мужчины уже давно. Так иногда. Был таксист, потом побывали с соседом. Замужем я была два года. Максим был старше меня, служил в армии. И, как это у них обычно бывает, выпивал и распускал руки. Поэтому я подала на развод. Детей у нас не было. И с друзьями тоже как-то не складывается. На работе я компанейская, пользуюсь уважением. А чтобы сказать, близкие друзья любят, скучают, так и не сказать, как мне нужно, все по норам. И работы меня тоже не устраивает. Я вою с утра, как просыпаюсь, не хочется туда идти. И домой вернуться тоже тоска. Получается, что я вовсе не вижу счастья. А самое грустное, что я читаю книги по психологии, развиваюсь, ищу причины. Мне уже 35 лет, но жизнь не получилась. нажали, на жаль, ктось, из якось нас есть, что мы можем сказать? Смысл, допустим, услышанного в том, что человек, знаете, допустим, пишет, допустим, такую фразу «патологически не везет». Дело в том, что уже человек, знаете, какой-то, как бы, ставит какой-то крест себе, и э, это говорит о том, что человек, допустим, действительно очень сильно подавлен, он депрессивен и очень эмоционален. Хотя, допустим, это все познается в сравнении. Дело в том, что, знаете, огромное количество в инвалидных колясках, там, больных, там, раненых, живущих, там, там, с ужасных условиях и так далее. Да? Все в сравнении. Поэтому, допустим, когда она себе ставит такую, как бы, крестик, то, что у меня там не апельсин, ну, как говорится, Бога гневит. Потому что, знаете, есть такая интересная вещь. Вот в советское время это был достаточно популярный, допустим, момент, когда, допустим, человек не проходил какой-то этап обучения. То есть вот не выучил, скажем, математику там какого-то пятого класса, да, ну извините, оставляли на второй год. Поэтому у девушки есть явная перспектива того, что она может быть как-то зациклиться и из этого круга не выйти, потому что ходит по одному и тому же. Ей не нравится то, что она имеет. А имеет во-первых, она образована, пишет интересно, у нее хороший вкус, по всей видимости, есть квартира, есть работа. И тем не менее, мы чем-то недовольны. Чем мы недовольны, то с нам будет хуже, хуже, хуже. По-перше, мы можем сказать, еще, треба подивитися, что в моем жизни есть такого позитивного, что есть такого приемного, и саме на это звернути увагу. Безусловно. И еще, знаете, допустим, там такая фраза прозвучала о том, что она э, очень ждала взрослой жизни и почему-то думала, что во взрослой жизни сразу у нее будет, все будет очень хорошо. То есть, да, то есть подразумевается то, что у нее было очень, э, ну, скажем, такое проблематичное детство или там юность, которое нанесло ей свой отпечаток и так далее. Я вспомнил, был бы еще предположить, что у нее были еще проблемы э, с отцом, а ее мамы с ее мужем. Почему? Потому что мужчина, который попался ей, допустим, по жизни, с которым она прожила, как она там говорит, там, Максим, который был старший и он там выпивал и так далее, да, по всей ее отец, ну, опять же, там мои фантазии, заранее прошу изменить, если там что-то не так, да, то смог выпивать, мог выпивать крепко. И э, мама, то есть, тянула все на себя, то есть, по неволе становилась сильной женщиной, сильной, да, то есть, решала все семейные проблемы сама. То же самое, допустим, стереотипы, что делают? Она смотрит, как ведет себя мама в такой ситуации, то есть, она является сильной женщиной. А есть такой интересный, знаете, антагонизм, который говорит, что наша сила, как это не банально звучит, нашей слабости. То есть, если бы она была бы, скажем, слабой женщина, то я бы гораздо проще было бы это, потому что мужчина, который рядом с ней, он никак не может проявить себя как мужчина, он не может самоутвердиться, очень сложно, поэтому ей 35 лет, а она, извините, ну как бы не замужем и так далее. То наша героиня имеет, прежде всего, какие-то женские вибрации, так сформировать в себе женщину? Есть еще один очень такой важный момент. Нельзя что-то получить, ничего не дав. То есть, допустим, женщина в ожидании там чего, какого-либо чуда. Ну, извините меня, а что ты дала в эту жизнь? Что ты принесла? Чем ты заслужила, скажем, там, благословность Бога, допустим, если человек верующий, там, или Вселенной и так далее, да? Тут человек как бы немножко жадничает. Жадничаешь ты, жадничает по отношению к тебе. И еще, допустим, там была сказана такая фраза о том, что как бы очень тяжело на работе. Если интересная закономерность, то есть мой, скажем, многолетний опыт работы говорит, что хорошо на работе, Работе, хорошо дома, хорошо дома, хорошо на работе. Все очень взаимосвязано. Поэтому тут надо начать именно ну, хотя бы с чего-то. Какие кроки на практике? Самое простое, скажем, я почему-то больше чем уверен, что женщина может носить брюки. Опять же, какой атрибут? Атрибут мужчины. То сначала, начать, допустим, с любви к себе в том, что перво она пишет, что она там интересная. Ну, значит, уже предполагается какая-то там небезобразная фигура, а что-то там такое. Поэтому хотелось бы увидеть ее в платьях, в юбках, ну, больше то, что касается женского. Безусловно, допустим, знаете, есть интересный эффект, ну, какой своеобразный, допустим, там заинтересованности или рекламы. То есть постараться понравиться какому-либо мужчине. Дело в том, что там, как как детстве, допустим, когда много-много игрушек, и кто-то, допустим, одну взял игрушку и провел к ней интерес, другой смотрит, и я такую хочу, и так далее. То есть мужчина может быть, неважно какой, это может быть коллега, это может быть там сосед и так далее. Иногда какой-то флирт, не, какой фрир, не там подразумевает какой-то его статус, допустим, он там начальник или там жена, там или еще что-то такое, неважно. Просто понравится, просто чтобы к ней проявили интерес. И еще, знаете, есть еще очень хорошая методика. Я, например, очень часто ее, допустим, рекомендую женщинам, которые очень хотят выйти замуж. Побывать, скажем, в вибрациях, то есть ощущениях радости в подвенечном платье, то есть быть невестой. То есть я бы хотел, допустим, чтобы, может, она еще раз, в очередной раз подошла там какой-нибудь свадебный салон, одела платье то, которое не надо. И на вопрос, допустим, там продавца, который говорит, ну, типа, а на когда вам платье? Ну, я бы сказал бы такую фразу, чтобы люди понимали, что это как бы я в ожидании, то есть я жду чудо, я жду, допустим, Предповідня, я хочу одіти і знову одягти це платье, і знову, допустимо, там карта покрасувати і так далі. Тобто в ті вібрації, А, Можливо, не обов'язково іти безсолодно, можливо, треба уявити тут і зараз, на своєму просторі, себе з цим чоловіком, можливо, сервірувати э, стіл на двох, так? як на таку э, романтичну вечерю. Чи якось уявити взагалі, що вона вже зараз живе щасливо і живе э, зі своїм якимось уявним. И человек. И еще очень хорошая, допустим, мысль, знаете, как, допустим, я рекомендовал бы вот таким вот женщинам общаться именно с людьми благополучными, семейными, чтобы опять видеть на примере, допустим, там, другой семьи, там, знакомых и так далее, так Это может быть родственники, неважно какая, да, но чтобы ощутить быт в полной мере, комфортном, в мире нет случайности. И энергия психическая, допустим, адресована этой женщине в течение ее жизни, да, она по закону физики никуда не девается. И поэтому есть очень простая универсальная, опять же, методика и техника, Покаяние, да? То есть, допустим, человек, совершив какие-либо поступки, он совершенно не задумывается, допустим, что на какой-то период он что-то посеял нехорошее. И мы знаем, что мы посеяли, то мы сейчас пожинаем. Поэтому, допустим, если сейчас не очень хорошая сторона, как говорится, нашей жизни, то мы должны э, это воспользоваться. Я слышал, она говорит, там, хочу заняться психологией, хочу заняться этим. Но чтение книг и, и э, просмотр каких-либо фильмов не дает опыта. Покаяться, обовязково, это должен быть процесс у храме, или это может быть, ну, будь какие-то приемные от себя вопрос очень хороший. Я, например, тоже как бы, изначально прошел этот опыт именно в храме. Ну, храм это считается одним из самых чистых местом. То есть вы знаете, что храмы, они даже на место выбираются особое. То есть нельзя поставить там где-то там, там баллон, на болоте, где раньше было, или еще какая-нибудь так далее. То есть это нет. Поэтому можно пойти в храм, но где то, опыт показывает, допустим, когда человек, когда батюшка говорит, допустим, покайтесь, вспомните свои грехи. Человек очень часто забывает о том, что было им сделано было. И говорит какие-то может банальности, и говорит нет души и так далее. То есть я бы рекомендовал бы именно такой опыт проведения дома, в тишине, там может даже там перед сном, может даже там один день, скажем, там субботу или воскресенье, когда человек уже там знает, что впереди его ожидают выходные и может себе позволить. И, скажем, методика закончится в том, что надо прислушаться к каким-либо процессам, которые происходят внутри организма. Скажем, растут волосы или, допустим, рост ногтей. Дело в том, что в этот момент подключается наше подсознание, умнейший наш телесный ум, который не может заставить, допустим, нас своим сознанием заставить там ногтики расти длиннее, допустим, там волосы гуще или так далее. Да? И мы входим с ним в контакт или может дыхание Прислушаться там к сердце и так далее. Осознание греха и что такое грех это весьма, найти понятие такое, ну скажем, более морализованное, чем просто это. Да, то есть, каждый человек для себя решает, что для него хорошо, что для него плохо. Потому что есть такие люди, которые говорят, знаете, только дураки работают. Надо воровать, воровать это удобно. Наворовал, пришел и так далее. И есть такая поговорка: как пришло, так и ушло. Чьими руками. Человек сам выбирает те моменты, за которые ему было стыдно. То есть, мерилом хорошего или плохого является лично наше восприятие, наша совесть. И вот желательно именно этот момент вспомнить и попросить прощения, потому что многие люди лукавят, когда приходит в церковь и говорят прости меня грешного прости меня грешного грех в чем потому что в каждый конкретный момент содеянного человек выделяет какую-либо все энергию и даже люди знаете, как ощущают сидят и говорят о что-то мне расчечки и ушки пламенеют говорят кто-то мои косточки промывает